Всем добра, с меня Александр, от канала Алексис Реакшн, и сегодня поговорим о тех песнях, которые могут быть на женском дне, на 8 марта, на ваш праздник, дорогие женщины. Будем надеяться, что эти композиции будут звучать, потому что они действительно очень хороши, ну и вообще Шаман порадует нас чем-то довольно-таки эксклюзивным и интересным. А что же эксклюзивное и интересное, мы будем пытаться выяснить, и, соответственно, я буду предоставлять те композиции, которые, на мой взгляд, могут быть именно на этом празднике. А о чем говорить, в принципе, давайте послушаем, посмотрим. Следующая у нас композиция, которая, я думаю, что будет точно на вашем празднике. Смотрим. Где-то в прошлом мы потеряли любовь. Ветер, холод, мне не забыть эту боль. Сгорая веселье, я рву свои нервы, а сердце кричит мне, я здесь, я живой. Я выбью все окна, сломаю все двери и буду лететь за одной тобой. До самого неба я прыгну с разбега, куда же плывут облака. Разбега, куда же плывут облака подо мной? Стрелой через тело, сквозь сердце летела душа белой птицы. Ну что ж, тут можно еще говорить, отличнейшая композиция, которая будет на празднике, более чем уверен. Прекрасно исполнена, она действительно очень подходит для такого мероприятия и, на мой взгляд, довольно-таки заслуженное будет место занимать на этом празднике. Я думаю, что вы тоже со мной согласитесь, и довольно-таки она очень шикарна и отлично исполнена, поэтому из уст Шамана звучит очень классно, как говорится, как ручеек. Я думаю, что она действительно заслуженно будет на празднике. И я думаю, вы тоже оставите свои комментарии, напишите, что вообще об этом думаете. Насколько вообще вам эта композиция нравится, а я уже посмотрю и почитаю, как не наслаждаться такой песней, которая действительно написана для вас. Ну, я более чем уверен, что написана для вас и только для вас. Песня мне на самом деле очень нравится, она такая очень приятная, очень хорошо ложится в душу, то есть позитивная, довольно-таки, конечно, про любовь все это чувство, но оставляет в любом случае какие-то позитивные моменты. Конечно, в любви так же, как много есть и приятных моментов, если говорить про любовь так, и разочарований, но именно эта композиция почему-то все-таки она мне оставляет больше позитивного и хорошего настроения. Я ее довольно-таки часто тоже слушаю, и она действительно мне очень нравится.
Я думаю, что здесь что-то более говорить, добавлять, потому что мы неоднократно уже все эти песни слушали, мы сейчас их переслушаем и будем переслушивать. Так как и на концертах, так как где-то еще на праздниках, так как на каких-то мероприятиях, и так даже как-то на видеоклипах, да, которые выкладываются у шамана. Будем все это обсуждать, будем это смотреть. Потому что такие песни, они должны жить, они должны постоянно слушаться. И чем мы будем это чаще делать, то, соответственно, эти песни будут в нас и жить вместе с нами. На сегодня это все. Вам огромнейшее спасибо за то, что вы смотрите мои ролики. Подписывайтесь на канал. Если кто еще не подписан на канал, подписывайтесь обязательно. У нас много что интересного и вкусного. Ну, а также прожимайте лайки, оставляйте комментарии, ну и делайте репосты в разных соцсетях. Мне довольно-таки очень приятно видеть их, когда я листаю и действительно вижу свои видео, которые я делаю реакции. На сегодня это все. Всем хорошего позитивного настроения. Увидимся очень скоро. Остается до 8 марта совсем немного. Вас всех с первым праздником весны, конечно же, еще вас поздравляю. Кто дослушал до этого момента, напишите тоже с первым праздником весны. И я буду понимать, что вы действительно досмотрели до этого момента. Ну все, на сегодня это все. Всем хорошего настроения еще раз. Увидимся очень скоро. Всем до встречи. Всем пока-пока. Где-то в прошлом мы потеряли любовь. Ветер, холод, мне не забыть эту боль. Сгорая веселье, я рву свои нервы, а сердце кричит мне: я здесь, я живой. Я выбью все окна, сломаю все двери и буду лететь за одной тобой до самого неба. Я прыгну с разбега, куда же плывут облака подо мной. Стрелой через тело, сквозь сердце летела душа белой птицы. Даже плывут облака подо мной, стрелочек.